Здравствуйте. Я тут стою на повороте с нового моста. Меня остановили э, ГАИ. Фамилия Гемский, э, Отказывается назвать действительную причину остановки. Вот. И просит меня предъявить документы. Ну, что на, на него прошу, что чтобы он не назвал причину остановки. Он говорит не пристегнутый ремень. Его прошу составить протокол. и ему показываю документы. Он отказывается протокол не составляет и мне не отпускает. Прошу сюда кого-то Ну, есть 12 причин остановки. Вы же это знаете. Это беспричинная остановка. Я его прошу, пожалуйста, я пристегнутый ремнем, у меня есть это видео подтверждение на камере. Я его прошу составить протокол. Он отказывается. Вот он принес протокол, сейчас вызвал свидетелей, как я вижу, остановил. И плюс он нарушает сейчас пункт правил 15.10, стоит на перекрестке, без мигалок, без ничего. То есть люди сразу поворачиваются с нового моста и сразу, сразу же буквально упирается в его машину. То есть он создает аварийную ситуацию, Я только что чуть не попал в аварию. Это не карман, это по пункту 15.10, это полоса для разгона. Ну, не используем. Хорошо. Не в кармане, он стоит в полосе для разгона. Пожалуйста, отправьте сюда в Хорошо, хорошо. Пожалуйста, вызовите, пожалуйста, сейчас сюда Опергруппу, чтобы она разобралась. Хорошо. Спасибо. Эмский, да. составляете протокол? Я вызвал сюда 102, сейчас приедет Опергруппа. Хорошо. Хорошо. Протокол принесли уже? Все. Починайте заполнять. Я вам покажу документы. Я вам сказал, когда я покажу документы, документы с собой, бачите? Давайте. Якщо ви составите, А якщо ви не составите протокол без причини зупинки? Я знаю, що робити згідно чину законодавства. Я в прокуратурі зараз накажу. Згідно чинного законодавства на вашу місці. Ви ж згідно чинного законодавства? Пункт правил 2.1, знаєте ж, так? Да? Що все? Пункт правил знаєте. А ви? Знаю. А 12... правил ви знаєте. Є 12 причин зупинки. Є? По якій причині ви не зупинили? Порушення правил дорожнього руху. Це перша причина. Хорошо. Якщо я порушу правила. Да, Сставляєте протокол? А... Я виконую вимоги наказів і вказів. Зрозуміло? Яких вказів? Наказів і вказів. Вашого Верховного главнокомандующа, Януковича, ви зараз порушуєте під... Ви знаєте, так? Да? Ну, як ви кажете, чи вам цитувати? Так, наш Так, Ви знаєте. Я виконує його вказів. Да. Без причини зупиняє. Ні, я без причини да. вас не зупиняю. Да, я пояснюю да, да, да. не знав не причину зупинку, я виконання. Ой, генська. Вас, вас, культура все, культура вас все место знает и вы все равно хотите выглядеть ви, э, клоуном на все место. Я клоун, это ваше особенное... А то, что вы зараз порушите, это нормально? Я совсем ничего не порушу. Да. А вы порушите. Хорошо. Вы не выполняете правил 24. И что там вказано? Там вказано, что на вимогу пройдет милиция. А в каком ви... разе? Повинь в каком разе? Знати, хто він, і знати, хто В якому він разі, Гемські? В якому Це разі? Це. Тобто я маю їхати і зразу вам вже тикати. Тобто Ні. ви мене маєте не зупиняти нічого. Я вам почитаю, що ви знали пункт 24 на всякий курсі. О, у вас навіть така книжка є. Нова, да? так? Нова редакція? Ну, яка різні, яка. Редакція. То чого ви порушуєте? Я не порушую. А де ви зупиняли? Є право дорожнього розміру. Ви мені скажуть право, де я порушую, я б не знав. Якщо ви мені показали, Хорошо, то, пункт 1510. На вимогу працівника зупини. Придівити для перевірки зазначених в пункті 2. Зупинити. Дати можливість. Починаємо дати спочатку. Можливість оглянути. Починайте з пункту 2.1. Починаємо. Починаємо Читайте. сам... Читайте. Почита... Починаємо з самого початку. Я... Для чого ви мене зупинили, Гемський? За порушення правил дорожнього Хорошо. У вас є докази? Не зрозуміло. У вас є докази? Щар. Ви мене зараз склівітаєте, ви розумієте це? Не Вы, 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 меня не клеветаете, не вы не говорите, не что не я нарушил. Стал... Я не нарушаю. Я не нарушаю. Я не нарушаю. Хорошо. На Ну а как? Так. Ну вы меня клеветаете. Не Вы сейчас сами нарушаете и меня, меня хотите отлеветать. И еще заставляете меня нарушать. Здесь повторять. стоять нельзя. Хорошо, тогда мне приходится выезжать сразу во вторую полосу, правильно? Да. Даю питание. Вправо в дорожную руку. Найдите. Хорошо. Я Мы ждем оперду. Хорошо, хорошо. А, ты на работе? А, слушай, скажи, Саня, что я чуть-чуть опоздаю? Пусть он там кого-то Андрей или Славик опустит, я просто тут с в воюю. Меня не хотят отпускать вот он Я понимаю, но я не могу уехать, понимаешь? но мне нету куда уехать. Меня держат, то что я могу сделать. Угу. Угу, да. посмотрим, как они стоят, конечно.